Вибухи у розташуванні російських окупантів у Криму Українські дрони знищили ворожі радари та за засоби протиповітряної оборони. На окупованій Херсонщині підірвали лінії електропередач. А на Чукотці палає російський нафтовий танкер. Що відбувається, і які наслідки? Детальніше на каналі Сій час ставте лайк і починаємо. Спецпідрозділ головного управління розвідки Міністерства оборони Примари передав окупантам святковий подарунок. Бійці на День незалежності показали результати своєї роботи по ворогу в окупованому Криму. Зокрема, знищили засоби протиповітряної оборони, радіолокаційні станції, військові катери, гелікоптери та іншу техніку росіян. На відео точна і ефективна робота дронів. Є ще хороші новини: окупована Херсонщина, місто Олешки. Там українські сили оборони влаштували особливий ранок ворогу. Вишках і лініях електропередач повісили українські прапори. Доставили їх дронами просто під носом у росіян. Це була пастка. Щойно окупанти полізли знімати прапори, натрапили на вибухівку. Петро Андрющенко, керівник центру вивчення окупації, підтвердив: росіяни підірвалися, коли намагалися прибрати символи України. Тим часом стали відомі деталі атаки Служби безпеки України на логістичний хаб росіян у Татарстані. Йдеться про окрему економічну зону Алабуга. Саме там росіяни зберігають безпілотники типу Шахет. За даними Осінд аналітиків, було зафіксовано до шести влучень по контейнерному терміналу. Водночас над Чорним морем нині працює новий американський літак радіоелектронної розвідки. Він злетів із Румунії, моніторить ситуацію в Криму та новоросійську. Дальність виявлення цілей до 600 кілометрів. Мета польоту розвідка. У цей час Міноборони Російської Федерації традиційно відзвітувало про успішне збиття українських безпілотників. У ніч на 25 серпня окупанти нібито ліквідували 21 дрон, найбільше над Смоленщиною та Брянщиною. Два дрони летіли прямо на Москву. До речі, про неї на станції Лісной Городок зупинився потяг Москва Київська Брянськ. Причина пошкодження локомотива. Потяг затримано на дві години. Схоже, знову попрацювали партизани. Російська залізнична інфраструктура продовжує бути під ударом, а від того страждає ворожа військова логістика. Тим часом на Чукотці вибухнув малий нафтовий танкер Онемен інцидент стався о восьмій ранку. Як заявляє Анадирський морський порт, відбувся вибух парів горючої рідини. Судно буксирують до порту. Герметичність корпусу не порушена, принаймні так стверджують. Двоє поранених у важкому стані в реанімації. Як бачимо, ворожа логістика тріщить на всіх рівнях. Коли Кремль зрозуміє, що потрібно припиняти війну проти України. Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал. Роман Григорович, майже під час кожної нашої з вами зустрічі ми аналізуємо те, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. Сьогоднішній день, 21 серпня, також не стане винятком. А чому а тому, що з'явилися в моніторингових пабліках, ось такі. Власне, карти, де мова йде про те, що сьогодні вночі два потужних вибухи було в тимчасово окупованому Криму в районі аеродрома Южний, на власне в Херсонесі, і було кілька пожеж в цьому районі. Ось бачимо, як горить. Кримський вітер писав про те, що могло прилетіти по військовій частині. Як прокоментуєте ці кадри, Роман Григорович, про що вони свідчать? І власне, коли зможемо дізнатися наскільки результативними була робота наших оборонців? Ну Херсонес ні спортують как аеродром армійської авіації, віртушки, тобто, там іде определенне обслуговування віртольотів разного уровня. скорее всего, но оно спорадическое. То есть, скорее всего, есть у нас довольно хорошие глаза и уши на этом направлении, которые передали, что именно этот, в этот момент можно нанести удары и отминусовать часть вертушек российских, которые в основном работают с Херсонеса, в основном работают по нашим беспилотникам. То есть россияне большую часть наших беспилотников сбивают именно с помощью вертолетов. И для нас важно было нанести удар именно по вот этой структуре для того, чтобы потом там часть наших беспилотников дальше шла по Крыму выполняя определенные боевые задачи. Действительно, правда. То есть в течение суток Генштаб, я думаю, подтвердит после расшифровки средств оперативного контроля уже степень поражения этого вида авиации. Ще тут один цікавий момент, на який аналітики звертали увагу, зокрема цього ж телеграм-каналу Кримський вітер», Це ось цей американський літак-розвідник, який за версією цього телеграм-каналу він одразу почав оцінювати результати нічної атаки, якраз по військовим об'єктам на території тимчасово окупованого Криму. Скажіть, будь ласка, ну, по перше, як прокоментуєте, чи справді це так може бути? А по-друге, якщо справді от задіюється це американський літак розвідник то він лише фіксує наслідки, чи він не може допомагати нашим спецслужбам в тому, щоб ну, влучні були ці удари по легітимних цілях військових. Ну, перша задача такого роду розвідчиків визначити алгоритм действий російської армії на роздражителі різного уровня для того, щоб потім скореекти свої дії в тому числі. Потому американцы поднимают разведчики для того, чтобы срисовать, как российская армия действует в таком, в таком или в таком ключе. Это первая задача такого, для того, чтобы потом аналитики прорисовали определенные действия, внесли в аналитические справки изменения или рекомендации для действий уже американская. Параллельно с этим, естественно, идет подтверждение некоторых ударов, с нами тоже делятся этим подтверждением и иногда проработка следующих ударов, ну то есть следующих целей, так называемых, которые, которые передаются нам в том числе, правда, потом уже надо будет еще по двум трем каналам доразведывать и уточнять некоторые данные, потом выполняется боевая задача. То есть в принципе самолет-разведчик американский, и он выполняет сразу несколько задач. но ну, в основном для американской армии. Ну, и мы тоже пользуемся, потому что мы зациклены в общую систему передачи, передачи данных разведывательных. Мы за это платим, то есть это платные услуги, так называемые. Тут, с другой стороны, еще американцы зарабатывают. Поговоримо про ситуацію на фронті, і тут хочу знаєте, від чого відштовхнутися вчора пізно ввечері нашими інформаційними пабліками розлетілася ось ця карта, яка презентується ресурсом BBC, І в матеріалі фактично мовиться про те, що прорив російських сил в районі Добропілля на Донеччині зупинений, збройні сили України вклинилися в основу російського виступу і тепер. Російське угруповання може опинитися в повному оточенні. Тож у зв'язку з такими висновками, в мене до вас питання, наскільки впродовж ну, останніх днів на Покровському напрямку в районі Добропілля покращилася ситуація для нас. Ну, єдиний е плюс, допустимо, по улучшенню ситуації, взагалі, як улучшення, це те, що взагалі отреагували на цю тему. До этого же мы, мы три месяца, да с вами мы три месяца кричали о уж обратите внимание на Восточный фронт, проваливается все. Все побежали на сумское направление спасать, потому что там безумные депутаты увидели наступление на Киев. А реально, конечно, давление россиян и было по Восточному фронту, а в районе Попровска, в районе Славянска, у них основные задачи-то здесь довели до того, что плотность войск наших до такой степени, что россияне просто просочились. Это даже не прорывы, просто просачивание. Просочились между нашими опорными пунктами, даже их не заметил по некоторым позициям. Из ради обмена российского это же было видно и понятно. То есть а дальше мы их начали ловить где-то в районе Доброполя и то. Не мы их начали ловить, у них просто бензин кончился. Ехать, скорее всего, не на чем было. Или или ослики начали мычать, отказались дальше их вести. Вот и все. Примерно так это выглядит на данный момент. Ну а дальше, конечно, реакция только, запоздалая реакция. Она правильная, с одной стороны, но запоздалая на выполнение определенных боевых задач, стабилизации этого, этого направления. Но для выполнения задач стабилизации надо, ну грубо, надо там две, допустим, бригады. А чтобы не допустить этого, этого прорыва, надо было всего одну бригаду. И сейчас приходится перерасходовать наши резервы для того, чтобы решить этот вопрос. Клинение правильное наших войск сейчас идет под подрезание этого российского уже вклинения. Но дело в том, что вряд ли там получится котел как таковой. Пока мы выполним задачу, допустим, окружения, это просто россиян не останется. Ну, то есть они сточатся. Ну, может быть, там некоторые, каких-то, несколько чахлков, ну, мы где-то там, где-то будет, но не более того. То есть вся это Российская Федерация, она в конце концов будет зачищена нашими войсками. Еще раз повторюсь, нельзя было этого допускать. В чем еще опасность есть на данный момент? Сейчас те резервы, которые можно было бы развернуть до линии фронта, увеличил плотность войск. Они сейчас занимаются купированием этого прорыва, так называемого просачивания российского, а плотность войск не увеличена на линии боссоприкосновения. Как было между вопами там больше, чем нужно. Так сейчас там и есть, потому что их-то их как раз не усилили. Часть резервов, когда они же занимаются прорывом, а плотность войска на ФБС как была с дырками, так и есть с дырками. Сейчас опасность на этом направлении есть, она еще больше увеличилась. Почему Потому что сейчас россияне могут принять решение, раз там такая плотность, раз просочились, никто их не задержал, они просто могут определенные резервы оперативного прорыва бросить конкретно на Допрополь. И тогда будет еще большая проблема на, на, на данном этапе. Потому командирам оперативного уровня, скорее всего, даже до, до уровня генштаба надо доходить, надо принимать решение по э, принятию серьезных мер на этом направлении, потому что они за собой потянут, то есть этот прорыв за собой может потянуть российские резервы, это уже будет десятки тысяч войск, причем э, свеженьких, так называемых, с техникой, которые могут просто разорвать линию фронта, уйти в оперативный прорыв и выйти на оперативный простор вплоть до реки Днепр. А это значит удар по Днепропетровской области, по левобережью, это удар по Полтавской области. То есть это будет серьезная проблема. Если ее не решить на данный момент, и пока решения я не вижу. Ну, вот, на данный момент я его не вижу. То есть купируют ситуацию, пытаются решить вопрос прорыва, не решая основную проблему. Почему этот прорыв произошел в конце концов. Ну, для того, чтобы напитать достаточным количеством войск, плотностью войск. Для этого мы тоже, сколько мы с вами живем, второй год. Снимать броню надо с силовиков, заводить вооруженные силы Украины силовиков. Там есть достаточное количество мотивированных профпригодных бойцов, пехоты, которых за месяц можно переучить с махания палочками на работу автоматами. И как минимум автоматами, там уже по разным, по, по разным позициям. И выполнить задачу укрепления Восточного фронта. Если мы этого не сделаем, вторая волна, она же еще толком не вышла. Россияне только подтягивают резервы, они только разворачиваются. Вот мы их там пытаемся выхватить ударами по, по Волгограду, по ЖДУ, по Ростовскому ЖДУ, начали бить по Донецку, потому что это, это почему удары идут, это вот волна подходит, железо подходит к линии было трикостана Сейчас в Донецк они перенаправят войска, а мы их в Донецке все не, не завалим. Перенаправить войска в сторону Доброполя будет большая проблема. Ну, посмотрим, как Генштаб на это отреагирует. Пока реакции нет.